Не знаете, с чего начать подбор освещения для вашей квартиры? Рассказываю. Первое. Утвердите план расстановки мебели и типа потолков. У меня все очень готово. Без этого ни один осветитель, ни у меня в студии, ни в какой-либо другой компании не сделает вам подбор освещения. Второе. Если самостоятельно все это делаете, выбрали картинки с Пинтереста, и лучше на всякий случай взять обычные встраиваемые светильники, где не виден источник света. Это и есть основное правило. Хороший светодизайн – это освещенность, при которой вы не видите источник света. Ну и третье. Если ваш проект от дизайн-студии или от потолочника сделан, смело сокращайте количество света на 30-40%, поверьте, вам будет комфортно в этой квартире жить. Подробнее об этом рассказываю в полном ролике в посте. Чтобы посмотреть, просто перейдите в мой профиль. Она там.